Выкрутасы на похоронах Соловьева, что вдова вытворяла у гроба с телом мужа. В Москве простились с российским и советским режиссером, народным артистом Российской Федерации Сергеем Соловьевым. Отпевание прошло в церкви Иоанна Богослова. На церемонии прощания с кинематографистом среди прочих присутствовали режиссер Павел Чухрай, ректор Всероссийского государственного университета кинематографии имени Герасимова Владимир Малышев, актер Александр Збруев и Сергей Шакуров. Последний назвал Соловьева очень многосторонним, хорошим, замечательным парнем. По словам Шакурова, у режиссера было не только сценарное мышление, но и художественное видение. Ну и, конечно, если вы обратите внимание, посмотрите картины, весь музыкальный ряд в его фильмах, он так проработан. Это практически отдельные произведения музыкальные. Там ничего случайного по музыке нет, добавил Шакуров. В дальнейшем на похоронах публика едва узнала 61-летнюю Татьяну Друбич, ведь она все время прятала лицо под черной маской. На траурное мероприятие третья жена Сергея Соловьева пришла с дочкой Анной. В церкви Иоанна Богослова все родные и близкие режиссеры были в масках, в связи с чем даже хорошо знакомые люди не сразу узнавали друг друга. Татьяна и Анна Друбич мужественно держались, однако мать и дочь предпочли ускользнуть от камер на похоронах и тихо проводить дорогого человека. На отпевании Дмитрий Рощин, сын Екатерины Васильева от первого брака, с которым тесно общался покойный режиссер, обратился к собравшимся с небольшой речью. «Как мы знаем, на отпевании есть правило, надо молиться так, как если бы вы хотели, чтобы молились о вас», — сказал Рощин. «А вот чтобы правильно креститься, нужно выполнить 4 действия. 3 пальцами, которые вы соединили, коснитесь лба, перенесите пальцы к низу пупка и коснитесь его, коснитесь правого плеча с краю, потом перенесите пальцы к краю левого плеча, в конце поклонитесь и выровняйте руку». Так, на прощании с Соловьевым, по воспоминанию одного из очевидцев, вдова, то ли растерявшись, то ли забывшись от отчаяния и горьких слез, единожды перекрестилась неправильно. В дальнейшем в кулуарах мероприятия прошел слух об этом. Такое еще долго не забудут. Несмотря на то, что актриса и кинематографист развелись в 1989 году, они до последнего были на связи. И в день смерти режиссера Татьяна Люсьеновна с ним разговаривала. Тогда создатель фильма «Асса» не особо ей жаловался. Как известно, у Сергея Александровича были проблемы с сердцем. Незадолго до кончины сценарист перенес операцию. Поговаривают, Соловьев закрутил роман с Друбич, когда ей было 14 лет. Сам Сергей Александрович всегда с теплом отзывался об артистке. С Таней у нас прекрасные отношения. С первой нашей встречи и по сей день. Мы каждый день общаемся по телефону, делимся новостями. У нас дочь Аня. Я ради Татьяны Друбич снял фильм «Анна Каренина», потому что она идеальная Каренина. Ее красота больше, чем красота. Татьяна обладает той красотой, которая по Достоевскому может спасти мир. И она спасает мир. Таня врач, настоящий врач. Она спасла мою жизнь, говорил при жизни режиссер. К слову, проститься с кинодеятелем пришла и первая его супруга Екатерина Васильева, а сын артистки Дмитрий Рощин провел отпевание. В последний путь Соловьева также проводили Александр Збруев, Юрий Башмет, Сергей Бугаев, Павел Чухрай и другие. Сергей Соловьев умер в понедельник, 13 декабря, в возрасте 77 лет из-за проблем с сердцем. Он прославился благодаря таким картинам, как «Асса», «Черная роза», «Эмблема печали», «Красная роза», «Эмблема любви», «Дом под звездным небом», «Нежный возраст», «Анна Каренина» и «100 дней после детства».